А, здравствуйте. Сегодня а, наш цикл а, передач пройдет а, в деревне какой? В стоялдере. В, в общем, а, сегодня а, я готовлю карпа, карпа, карпа в фольге. А, раскрывать секреты а, своего рецепта я, конечно же, не собираюсь. Вот. Ну, что? Я самых начинающих могу сказать: а карпа мы кладем на фольгу, на фольгу аккуратненько убираем сеточку обязательно, чтобы она нам не мешала. Желательно на рюкзак куда-нибудь, куда да, чтобы, чтобы ничего себе не отводим небольшой кусочек фольги, нажимаем. А рыбка получается значит вот такой. Аккуратно ее кладем на сеточку. На сеточку. Давай, это самое главное. Да, достаем сейчас мы еще одного экземпляра, который поймал Денис. Это у нас. Это у нас белая мощка. по серьезке. <рик> вот. С ним вот стоят дела попроще. по Хвостик, видите, обязательно. Это, это обязательно. Еще обязательно сделать вот так. Погладить. Погладить. Чтобы рыба удачно пошла к желудку. Чтобы она удачно приготовилась, чтобы хвостик у нее не поднялся. Вот, потому что только у хороших людей, запомните, только у хороших людей хвостик не поднимается. А чтобы быть всегда хорошим, нужно сверху класть сеточку. Тогда уж точно хвостик не поднимется. Субтитры